Ну наконец-то я дошел до этого места. ⁇ -мо ⁇ Стоп. А что? А что тут сталось? Кого тут был? с что вообще? Доброго дня. Ага. А что тут сталось? Я выбачаю, еще лизу вашу, конечно, справу. Да, что а тут сталось? Да тут короля было. Вот такая-то ситуация. Короля, а? Вы чё? Извини, парень, больше ничего не могу сказать. Чего? Ём. Это же Зевс. Покровитель моря. Эй парень, иди сюда, да, вы меня звали, да, а что ты забыл, тебе так туда как вроде заброшено ходить, а я просто сюда что пришел, Шано из подорожья, а, -а, а и меня как получается назвали эту до... армии. Ну, до армії там до якогось придітнали під... і все. Даже нас сам не знає такой. Даже на нічого не допугатися. Я даже не знаю, куди мені йти. А, йди в поселення. Там побачиш. Але чого на вас так багато людей помирають? Поймаєш, нас дуже мало. Ну як мало. Нас-то солдат може і вистачає. Але... Сіволю погибають з демонами. Отак от, от. А які це демоніші? Демони це, які приходять з порталів і намагаються нас вбити всіх до єдиного. Але слава Богу, що люди є живі і вертаються на штаб, на базу, за куди завгодно. Але деякі вже бояться далі туди йти. почему их так трудно удалить. Их трудно подавать из-за того, что они очень большими массами и нападают. Даже над королевством он может могут опасти свою корону. А король их суровый? Ну и как тебе сказать, про что тут говорить с ним? Давай, рассказывай ему историю. Ну и как ему поступать? И еще мы с ним будем рвы-ты. Мне, после вашей расскази, что-то не приходилось слишком. Ну ладно. А еще дали было? Да, еще дали. Все по стандарту. Ладно, спасибо. Удачи вам. И тебе також. Вот сюда. Короля был. вот сюда лучше, классно, какие-то демоны туда Кто его знает, что тут может коиться. Что за уже за проблемы тут? Куда мне уже идти? Даже на ничего не сказал. Эх, ё-моё. это проблемы в мне. на Я не понимаю. Не разумею вообще. Зараз да, запятой. Молодой человек, а, я выбачаюсь, а куда только нам потребно пройти чтобы Я с вас не заняты. Молодой человек. Определить пару хвилин. Так, я слухаю вас уважно. А куда только потребно пить, чтобы, ну, приняли в армию, чи как вас там могло а, идет церковь, Там будет девчина. Она тебе скажет, куда идти. Так. Э, алло. Алло. Ты меня слышишь? Да что ж тобой не так? <сосп> давайте что-то в слот Давай так тут был. Ай, -мо, ну нашел мне ЦС. Тут не ну, нашел. Вот со счет. Снег. Зитки и штуки ко Поехали. Стоп. Ты чё? Так, стой. Стой там. Да ты ч? Ты зачем ее убил? Но видишь. Она была предателем. Чего? Не сдаете ты брошишь. Это точно. Это брехня. Нет. Это таки было. В смысле, в каком? В том, что она давала наши все координации и все проекты на да. сатана сатана ёма еще что так все подарили стой ты сейчас пойдешь на чердак колокол и будешь там сидеть через минут 15 слезешь понял меня ты хочешь малого отпуска нет малый кубик будет так же я его отпущу, а Ледвухи без ничего. Все, залезай. Ч ты у меня сейчас? Блин, бля. Дедушка бедная. За что я? За... Ай, ё-моё. Ладно. Ай, ё такой Все спокойно. Все спокойно. через минут 15. Так, можно сюда и куда-то тут слишком опасно. Тут слишком тонко тя. Хотя... Так. Ай, вот спокойно. Сейчас я слезу через 15 минут. Так. Я же не такие первые ситуации. Видите, такие все-таки малого не отпустил. Він все-таки еще тут. А чему він туник? Так. Я ж храбрый. Так. Треба злисты. Блевить. Так. А де він? Стоп. Чо? Он ушел. Вот. Вин, походу, через окно цикл. Но через дверь он точно не мог идти. Бо я бы его побачил бы. Ладно. Это церковь. Зачем тут такая людей убивать, я не понимаю. Эй, алло, ты меня слышишь, чи не? Эй, парень, мне сейчас не до тебя. Эй, там девушка убита, ложить ты шо? ваш убил. Может не сам предатель. Парень, и никуда шел. То в смысле я хочу вам помочь ты вашего сотрудника, как там вас вашего убили ё -мо. Ну, спочивай за если что, шушусь, может кто-то понять. Ладно. Идем дальше. Я манату, да косиди, ты буду до каплок. Вот именно и так убью. Уже два убийства. Помоли. Это тоже. Си. Ладно, я ухожу здесь. Иду ничего пасань. Я мана. Вс. Нет, Ньетне питание. Тут дай кидай кілька питань. Что это девчина было? И другой вопрос. Что это, чего это рел было? Вот самое Зачем? Зачем? Любопытно, кто? И что? Замок. Ну что ж, ребятки, ну спасибо вам за просмотр. Если вам была ця интересна, интересно, напиши мне в комментариях. Если было интересно, напиши, что тебе самые интересные какие моменты были. Ну, а если ты хочешь продолжение, напиши в комментариях.